други, всем привет! Находимся на Амазонке. Попугай такой вот. Ола, скажи Ола. Еще раз, Ола, Ола. Скажи Ола, Ола. Вот, ты себя видишь? Видишь себя? И меня... Ой. Ола, скажи Ола. Давай, давай, вот сюда иди куда-нибудь на ветку. Давай, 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 вот сюда иди на ветку. Садись. Ола, Ола. Не хочешь на ветку? Или ты себя увидел, испугался? Ага. Вот. Река Тирипуно в Амазонии. Да, надо ступать. Да, вот так. Аккуратно. Я, пожалуй, здесь только. Да. Во-первых, течение, да, там незаметно, но течение сильное. Может унести там еще. Если рыбы не водятся, которые член залазит, да? Главное не писать там в воде. Может, она водится там. Но главное не писать ну, если почувствуете, ну, эти пираньи и так далее, они не кусаются, то есть они ничего не сделают. Если кровь у вас не идет, все купаются здесь, ничего страшного. А, вы снимаете меня, да? Да. Нужно отдельный видос еще такой приветственный. Давайте. Итак, други, всем привет. Привет. Купаюсь. Сегодня, значит, у нас 9 число. Первый рабочий день. Находимся в деревне у индейцев. Купаюсь в Амазонке. Ну, скажем так, не совсем, конечно, Амазонка, но это, в принципе, Амазонка. Приток Юсуни, река Юсуни. Вот ко мне там уже клеится. А это эти самые лианы. Близко к берегу купаюсь, потому что боюсь туда дальше. Тут пираньи водятся, рыбы, которые забираются в мочевой канал. Электрорыбы водятся, которые бьют током. Индейцы сказали, что они самые такие неприятные, потому что их тоже били. Ну, правда, за всю жизнь один раз. Но река такая мутноватая, конечно, вся желтенькая. Ну, ничего, купаться можно. Хотя такая пахнет, конечно, тиной. Ну, все разлагается в Амазонии, поэтому такие руки. Я уже ногу подлазит. Вот, так что ладно, всем пока. Амазонка. Вот там вон индейцы сидят. Это самое, смотрит, как я плаваю. Вот, приплыли на этой лодке. Вот, лодочка. Сегодня будем есть обезьяну. Ладно, всем пока-пока. Юсуни, река Юсуни, Эквадор, Амазония. Вида из того места, где я сижу. Сижу я на бережку, можно сказать, по шейку в воде. Вот, вода теплая. Вот, решил искупаться. Такое красивое небо. Скоро будет закат. Мы будем есть обезьяну. Вот, так что вот такая вот тема. Амазонка. Такая вот вода. Так, сейчас себя покажу. Это я сижу здесь. Мостки такие сзади. В деревянных мостках. Солнце было сильно, сегодня обгорелось. Вон, руки обгоревшие. Всего лишь за 2 часа. Именно с такими звуками нужно делать видео. И фото тоже. Ага. Можно видео? Включили видео? Да. Всем привет. Купаюсь в Амазонке. Можно сказать, на берегу. Окунулся. Такая вот атмосфера, вечерний уже, закат. Вот, неохота вылазить из воды, в воде тепло. В общем, прикольно, но немножко страшновато, поэтому на берегу рядышком. Всякая живность ходит. Да, она привыкает. То есть они знают, что все эти животные там плавают, они есть, но они тоже, ну, как бы не кусаются. Ну, да. Выселываются все и пираньи, и рыбы, и анаконды, все, что можно. Да. Все, что известно, все водится. Да, но они не кусаются. Завелся. Да. Кайманы тут тоже есть, но они тут небольшие, и они пугаются, ну, людей, поэтому не страшно. Тут самое страшное вот эта рыба, которая током ударяет, и то она в этой воде не обитает, говорят. Ну, слава богу, ладно, Да. хорошо, Андре, спасибо. Что там за звуки? Птицы.
Блин. Ладно, потихоньку уже выхожу, потому что сейчас уже андалушки всякие начинают активизироваться, начнут. Такой выход малоэстетичный. Прикольно. Están ahí. Вот эти птицы, которые вечером... вот они, куча их. На этом дереве спят, всегда приходят, и ночью спят эти птицы. Сейчас начали прилетать перед закатом, да. Вот они там где-то тусят потом их. Хорошо. О, птицы, какой-то переполох птичий. Сюда слетается на ночь, ложится спать. О, красота какая. О, пробулькивает как. Интересный птиц сидит. О, летают, разлетались. Вот это вот пробулькивает, булькает. Итак, куча птиц устраивается на ветке. Шум как Содом Гоморра. Плохо видно. Ну, там еще птичка какая-то орет, попугай орет. Все разорались. Звуки джунглей. На кого-то не похоже. А на попугаев похоже, нет? Или на тукана все-таки? Нет, на попугая, то есть нет, даже не тукан, не попугай, у них очень острый клюв, они коричневые с желтым хвостом. Угу. Но сейчас сколько их звук записывать, потому что их еле видно. Ну да. Но их очень много. К сожалению, неплохо. А вот какую-то поем. Нет, не она, по-моему. Немножко звуков джунглей. Птицы полетели, устраиваются на ветке. Очень много птиц, они здесь живут. Кричат, и они кричат. И местные попугаи разорались. И стонут. Там, ой, смотри, там стоит, он на той деревне. Где? Вы видите? Вот сюда. Вот они, туда переселились на то дерево. О, вон они летают. Вон они полетели желтым оперением птицы. Находимся в вечернем уже ночном почти легваме там. Вот костер как красиво тлеет. Очень живописно.